Друзья, всем привет! Давно хотел я поэкспериментировать с финскими свечами. Наверняка вы знаете, да, что это такое, как бы такой портативный костерчик, который можно разжечь, там, если иметь полено, там, да, грубо говоря, пилу, спички. То есть давайте рассмотрим, я вот хочу сам поэкспериментировать, короче, и посмотреть, насколько эффективно вообще они горят, да. Так, маленько в интернете почитал, посмотрел, думаю, надо видосик сделать. Самому было очень интересно. Так, ну вот я приготовил 3 вида финской свечи. То есть называться они могут вообще по-разному. И костер свеча, лесная свеча, охотничья свеча, там индейская, факел, свеча, шведская свеча, скандинавская. В общем, названий куча, уйма. Также дровяной примус, деревянный примус, там валья, костер из чурбаков. В общем, вот 3 таких приготовил разновидности финской свечи. Четвертый, более интересный способ. Тоже в отдельном видео это я покажу его. Вот первый способ, это расколотое на 4 части полено. Это самый такой классический вариант, да. Вот так вот. Тут сделаны засечки на каждом полене. То есть эта свеча за счет большей поверхности горения, такой костер горит более интенсивно, но не так продолжительно, как, например, полено на 2 части, которые расколоты. Благодаря большому количеству щелей, охваченных огнем, почти с любой стороны от костра можно сушить там вещи, либо обогреваться. Ну и вот такой факел менее устойчив и быстро разваливается при прогорании чурбаков. То есть он никак ничем не скреплен, да? Вот этот вариант расколотое, оно получается тоже на 4 части. Здесь сделано отверстие для пламени. Костер вот с такой свечой горит менее интенсивно, но дольше. Благодаря почти полному отсутствию жара по бокам костра, так как оно скреплено, вот эта свеча скреплена проволокой. Также недостаток у этой свечи финской есть, что необходимость связывания четвертинок полена проволокой, потому что проволока, она не всегда может оказаться под рукой. Самый интересный способ, это вот, который я приготовил, это полено с продольными пропилами. Здесь внутри толстого полена делается, ну, я сделал, получается, 4 пропила. Ну, она на глубину где-то 2/3 или 3/4 длины. То есть вот так она выглядит. Да, данный вариант как бы печи компактен, удобен, ну, для транспортировки и может быть рекомендован для организации костра при наличии также бензопилы, бензо или ручной хотя бы. По мере горения в этой финской свечи в первую очередь выгорает середина верхней части. Расстояние между горящими поверхностями увеличивается, и костер переходит в режим тления. То есть вот этот вариант мы сегодня испытаем, попробуем, как это все-таки работает. Ну, а кому интересно, будет пользоваться. Также этот вариант свечи подходит только для дачного какого-то варианта, да. То есть не всегда под рукой у туристов там бензопилы есть. Также разжигание этого костра без масла, там, бензина, других горючей жидкости требует некоторых навыков и может оказаться проблематичным. Поэтому мы используем сухое горючее. Разожгем эту финскую свечу. Ну и посмотрим ее в действии. Так, ну что, сухое горючее закинули, дымок пошел. Смотрим, что будет дальше. Итог вы увидите в конце видео. Также, мне кажется, можно сюда, если что, положить какой-то сухой травы, и думаю, что разгорится, но тоже нормально. То есть вот начинает разгораться. То есть сегодня, да, в этом видео
эксперимент с этим вариантом финской свечи. Остальные будем пробовать в следующем видео. Так, ну что, друзья, проверяем эффективность финской свечи. Пожарим куриные яйца. Посмотрим, как это все работает, короче. Так, ну вот так вот разгорелось. И скажу, что полено, оно у меня достаточно не сухое. Оно сыроватое было. Вот. Но вот такой эффект. Еще этот вариант хорош тем, что здесь поддувалом служат вот эти пропилы, да? То есть мы не закрываем огонь сковородкой, например, да, если что-то будете готовить, там, котелком или чайником. То есть, и как я знаю, вот эти варианты пошли на массовое производство, то есть такие финские свечи продают уже готовые, с распилами, можно купить в поход. Ну, проще сделать дома и с собой взять. Да, я разобью. Да? Ну, пап. Дома разобьешь. Крутяк. Угу. Но вот такой вариант. А вы, наверное, спросите, где вы взяли сковородку, да, в лесу. А потому что мы не в лесу, мы рядом с домом, Логично. в маленьком лесу. Потому что я нахожусь на самоизоляции, как бы был контактный с коронавирусным человеком. Мы все на самоизоляции. Вот решили на участке выйти и вот сделать такое видео. То есть свеча работает. Это самый, мне показался самый интересный способ, да? Вот так все. Не переживайте, это мы все затушим водичкой из пруда, который у меня находится в 5 метрах. В следующем видео мы будем пробовать с проволокой финскую свечу и полено, которое просто разрублено на 4 части, классический вид. А когда Вот. мы будем это видео делать? А четвертый способ мы отдельно заснимем. Он, мне кажется, самый интересный. Так, ну что, ну все, друзья, в итоге эксперимент удался, все горит, все четко. Леха тут вам тоже привет передает. Иги. Все работает, то есть мне Способ нравится способ, эффективный. классный способ, поэтому будем его применять в походах однозначно. Ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Всем пока.